Майже 100 мотогонщиків із різних областей України приїхали до Краснограда 16 травня, щоб взяти участь у чергових перегонах, присвячених семидесятій річниці великої перемоги. В урочистому відкритті мотогонки взяв участь голова Харківської обласної ради Сергій Чернов. Более 45 років в этом Комотовському парке збираються нерівнодушні люди. Красноград любить мотоцикли, і навірно всі, хто сюди приїжджає, люблять эту прекрасну трасу. Я хотел бы сегодня сказать огромное спасибо уже династиям, которые продолжают традиции своих отцов и делают все, чтобы мотокросс спорт жил. В первую очередь Олег Викторовичу Гусеву и клубу техноспорт Краснограда. спонсорам, организаторам власти, народному депутату Украины Гиршу Дуратуре Моисеевичу и предпринимателям красноразом которые хотят, чтобы здесь собирались и ветераны, и уже молодые спортсмены. Я благодарю всех за этот праздник и всем спортсменам желаю сегодня успехов. Мотокрос на Красноградщині активно розвивається вже понад чотири десятиліття. Щороку в місті проходять кілька мотогонок. Тож Сергій Чернов вручив відзнаки обласної ради найактивнішим спортсменам. Серед них ветерану мотоспорту Красноградщини Анатолію Кохтенку, тренеру і засновнику клубу Техноспорт Краснограда Олегу Гусєву, приватному підприємцю Юрію Пазнякову, а також наймолодшим мотогонщикам шестирічному Едуарду Зінченку та восьмирічному Максиму Кохтенку. В цих в этот прекрасный день, участвует мой внук Максим Кахтенко. У нього це не перша гонка, у нього вже шеста гонка. З цих шести гонок у нього вже шість медалей. Сьогодні посмотрим, какой он результат приведе приніс. Так готові літренувались, готовились. готовились упорно. Міський голова Володимир Максим привітав учасників мотогонки, побажав їм успішних заїздів та закликав присутніх шанувати тих людей, які ціною власного життя вибору для пройдешніх поколінь перемогу. Я хочу сказать нашим спортсменам, что прежде всего вы своими достижениями, спортом меняете нашу жизнь, меняете в лучшую, в лучшую сторону, потому что именно то дело, которому служишь постоянно, которому все отдаешься, вот это и есть настоящий подвиг. И во многом это от вас зависит, то, что будет и в нашей стране, в нашем городе будет меняться к лучшему. Поэтому большое спасибо за участие, с праздником и всех побед и прекрасной борьбы. Цього року мотокрос присвячений сімидесятій річниці великої перемоги проводився за підтримки народного депутата України Анатолія Гіршвельда та благодійного фонду патріоти. Від імені Анатолія Гіршвельда спортсменів та учасників свята привітав помічник народного депутата України Андрій Мужевський. Ребята, спасибо, что не забываете Красноград, несмотря на трудности в нашей стране, приезжаете, а поверьте, сегодня многие фамилии известны для всех красноградцев, вы дарите эмоции, дарите позитив, дарите хорошее настроение. Я сегодня хочу поблагодарить организатора соревнования Гусева Олега Викторовича, который по своей инициативе, по своей настойчивости консолидировал сегодня и власть, и общество, всех меценатов, спонсоров, неравнодушных людей для того, чтобы сегодняшние соревнования состоялись. Ну и в свою очередь, как представитель народного депутата, обещаю, что общими усилиями мы осуществим и дадим этой трассе второе дыхание, сделать все возможное, чтобы следующие соревнования были все интереснее, презентабельнее, ну и самая главная, самая главная финансовая составляющая была всегда на высоте. Ребята, я всем желаю сегодня побед, успехов болельщикам позитивных, хороших эмоций. Ну и пусть сегодня победит сильнейший. С праздником, а с Днем Победы! Серед організаторів мотогонки слід відзначити голову клубу Техноспорт Красноград Олега Гусєва. Цього разу він дебютував як головний суддя змагань, а очолюваний ним клуб у цьому році відзначатиме свій десятирічний ювілей. Олег не вперше проводить подібні змагання в нашому місті, і кожного року кількість учасників і класів мотоциклів невпинно зростає. Що свідчить про належну якість організації і проведення змагань в Краснограді. мотокросс, посвящений 70 літню побіди. собрал, как вы видите, немало гонщиков, спортсменов. я рад, что у нас сколько спортсменов? Ну, порядка 100, может, немножко больше, мне когда было считать. Расскажите о них, что это? У нас каких регионов спортсменов? Да. ну, сколько я видел, это 6 областей, я точно видел. Области у нас не маленькие, взять и Полтавскую область, и Киева. Харьковская область, Непропетровская, Запорожская, но больше всего местных, да? Нет, не местных. Не а и Карловка даже. Наши братья, мы им помогаем, нам помогают в организации, чтобы они планируется классов, заездов? Значит, 9 классов планировалось, но, к сожалению, один класс как бы выпал из регламента. Почему? Потому что не собралось больше всего К сожалению, это 65 кубических сантиметров. Это малыши в возрасте от 9 до 11 лет. Вот. вот. это младшие наши представители, это 50 кубических сантиметров, потом 85 кубических сантиметров. Женщины мы в последнее время стали часто и проводить, и почему? Потому что стали собираться прекрасный пол, стал уделять этому безусловно внимание теперь хотелось бы сказать о ну, воздушном маске. Маска на охлаждение. Это мотоциклы, можно сказать, до исторического класса еще. их уже, наверное, лет 20 вообще не выпускают. А люди до сих пор их как бы ремонтируют, ездят, выступают. И собралось порядка 20 человек воздушно-масляное охлаждение. Черговий раз завітав до Краснограда спортивний коментатор Володимир Троцько. Він зазначив, що і цього разу траса відповідає усім технологічним вимогам, а кількісний і якісний склад спортсменів обіцяє захоплюючі змагання і видовищну боротьбу за першість. Надати відяш то зі Красноградська траса на раз зустрічала мо Из различных городов. Здесь и открытые старты были с участием представителей России. Трасса, в принципе, по конфигурации осталась той же самой. Интересная трасса. Иногда Будем говорить осложненная погодными условиями. Сегодня, после того, что были дожди, она вот подсохла и она опять-таки приобретает тот же свой вид, который имела в былые годы. И надо отметить, что длина в 1700 метров при большом скреплении. Участников, я имею в виду, вот, как сейчас будет представительство э, по классу ветеранов и э, группе э, любителей. Я думаю, создаст э, красивое зрелище, э, запоминающее зрелище. Э, самым, наверное, интересным моментом э, в этих соревнованиях будет именно старт. Вот здесь э, надо будет внимательно понаблюдать. Ну и я надеюсь, в принципе, что зрители, как и всегда, а они здесь отличались, э, будем говорить, и рвением, и желанием красиво болеть за всех наших спортсменов. Если такое пройзли, я думаю, будуть рады самі болельщики, учасники, ну і організатори, навірно, тож большое спасі. Спортивна мотогонка мала своїх переможців. Хотілося б зупинитися на досягненнях красноградських мотокросменів. Так, Валерія Піскунова у класі жінки другою прийшла до фінішу. А її брат Олександр Піскунов теж був другим у класі мотоцикла з об'ємом двигуна 85 п'ять сантиметрів кубічних. Наймолодші красноградці, шестирічний вихованець клубу Техноспорт Красноград Едуард Зіченко, у класі 50 см кубічних посів третє місце. А восьмирічний Максим Кохтенко посів у цьому ж класі друге місце. У класі любителі Красноградець Ігор Музика прийшов до фінішу третім. Зазначимо, що кількість учасників цього заїзду була найбільшою і складалася з 36 мотокросменів, Тож боротьба за перемогу була серйозною. Усі переможці та призери мотогонки, присвячені сімдесятій річниці великої перемоги, отримали медалі, кубки та невеличкі грошові премії від організаторів гонки.